Снегопад начался тут у нас какой. И все с горки люди ушли, потому что заметает вот это накатанное, ну как накатанное место снегом. Нет. Да ты чё, на ватрушке кто-то ехал? Да там такой скоростью, я не знаю. Ну, больные всякие. Да, уже ничего не видно. Вон вдалеке машина стоит, она была как на ладони. А сейчас один фонарь еле Все, видно. давайте, поехали.